Раки поймали свежепривезенного из древне Гальяна и жрут его. Точнее, сперва Гальяна поймал один рак, потом пришел второй и начал у него добычу отбирать с хвоста. Вот, пожалуйста, процесс питания хищников, артроподов. А глупые остальные гальяны плавают рядышком и, видимо, ждут, пока их сожрут всех окончательно. Они никогда в жизни... На самом деле у них акклиматизация, поэтому они себя неадекватно ведут. А раки этим пользуются. Класс. Как у них работают челюсти. Ну смотри, они не дерутся за рака, ой, за рыбу. То есть пока... Это два самца, походу. Они... Скоро они доживут до размера, который будет пригоден к питанию. И я их сожру. Я думаю, что ты, ти, ты, их пожалеешь, тебе их будет жалко. Нет. Не сможешь их сожрать. Офигеть, как они разорвали тело. Посмотри, прям из кромсали. Да, да, да. И они прям его это к вопросу о том, что раки милые существа, которые питаются травой. Ага, а вот какой падали. травой они на самом деле питаются. Вот они сожрут. Они поймали живую рыбу, там не падали, там ничего. Вот, И... вот этого гальяна они поймали. Такого же. И вот его едят. Ты посмотри, как они быстро живут. Я думаю, они медленно едят. Они прям смотри как быстро. Жирный, питательный гальян. На! на При съемках данного видеоролика... Как минимум один гальян пострадал. И два рака нанесли друг другу мелкие увечья. Раки родом, судя по всему, Салтайского Алтайского края, откуда их привезли с целью продажи на еду. Но эту парочку еще нескольких мы пожалели и решили посмотреть, как они будут жить в аквариуме, смогут ли они питаться. Как видим, у них все получается довольно успешно. Они ведут себя как активные хищники. По крайней мере, этого гальяна поймали очень быстро, в момент. Он даже и ухнуть не успел. Остальных гальянов продолжается попытка климатизации. Если они так же долго будут акклиматизироваться, то их съедят очень, очень быстро. Гальян рыбка небольшого размера, отличается жирным питательным мясом, что не замедлили оценить раки, которые при виде гальяна даже перестали бояться света, который они недолюбливают. Да, от рыбы там осталось, судя по всему, уже меньше половины. Она активно поедается. Больше из обитателей аквариума никто не пытается вступить с ними в драку и отобрать у них еду. Хотя есть два достаточно крупных саума которые сами по себе являются хищниками, тем не менее вот они не рискуют вступить в сладкую.